Всем привет, друзья! Вы на канале Походы вместе с Богданом. Сегодня, ребята, мы с пацанами выехали на наше любимое место. И сегодня, ребята, мы будем строить шалаши. Сегодня мы строить будем шалаши и сделаем небольшой пикничок. Перед началом видео поставьте лайк или дизлайк, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Ну а мы начинаем. Вот, ребята, пацаны уже сделали стол для пикника. Короче, ребята, сейчас мы его заново будем делать, потому что он стоял ненадежно. Ну ладно, у нас еще весь день впереди, поэтому, думаю, успеем. Так, ну что, начинаем делать шалаши. Вот, я думаю, мой шалаш будет располагаться вокруг этого дерева. Так что сейчас мы проверим, смогу ли я его построить. Вот, ребята, вот такое застолье у нас получается. Уже потихоньку начинаем готовить. Пацаны жарят булки на костре. Я вот уже начинаю делать шалаш. Вычистил вот так вот территорию потихоньку. Вот, вычистил территорию. Сейчас положу палки и накидаю немного хвойных веток, чтобы это было наше укрытие. Ночевать мы здесь, естественно, не собираемся, но просто кайфуем от того, что делаем. Вот, начинаем строить шалаш. Я снимаю. Все. Все. Ребята, поставил я вот такие вот ветки. Сейчас осталось только накидать хвои. Сейчас мы к этому и приступим. Немного подкрепились, и у нас уже есть силы строить шалаши дальше. Вот, ребята, натаскал немного хвои. Сейчас я натаскаю еще немного хвои с другом. Вот он помогает мне. Вот. Ну и после этого будем накрывать наш шалаш. Ребята, первую часть шалаша я уже накрыл хвойными ветками. Вот так вот это выглядит со стороны все. Вот. Вот. А вот так вот это выглядит снаружи. Точнее, изнутри. Вот. Осталось уже совсем немного. Ребята, насобирали мы вот таких хвойных веток. Тут сейчас туйка есть, все. Да. Шутевок. Сейчас уже, ребята, будем докладывать наш шалаш, и он уже будет практически готов. Ай. Начинаем. Получился вот такой вот необычный шалаш. Сейчас я вам его покажу с виду. Ну и мы его, естественно, проверим. Ага. Вот так вот это все выглядит. Вот так вот мы с другом заложили это все ветками. Сейчас я вам покажу ракурс вот с этой стороны. Вот так вот это выглядит с этой стороны. Вот. В принципе, можно было бы здесь переночевать. Но так как мы несовершеннолетние, нам родители просто-напросто этого не разрешат сделать.
Сейчас попробуем, как тут. Можно ли сюда поместиться, но я думаю, да. Вот. А ну, Вовчик, попробуй. Вот, ребята, вот такой вот шалаш. Вовчик, тебе нравится? Нравится. Вот, в принципе, нормально. Построили. Вот здесь вот еще костерок можно маленький сотворить. Да, кстати, здесь... А, нет, здесь не надо костер. Дерево, потому что рядом. Ну, если кирпичами заложить, тогда можно. Ну, как-то вот так вот, ребят. Ребят, очень хороший шалаш. И такой вот шалаш у нас получился. Делали мы с другом. Вот и все, ребята. Видео про шалаш подошло к концу. Всем, кому понравилось и не понравилось видео, ставьте лайки и дизлайки. Подписывайтесь на канал, ставьте колокольчики, чтобы не пропускать новые видео. Ну а мы с другом поехали домой, так как уже поздно и нас дома ждут родители. Всем удачи, всем пока.